жопе постоянно ковыряет. Ладно бы через штаны, нет же, прямо пальца. Между пальцев на ногах у него вечные кусочки лакрицы, блядь. Ёб твою мать, какая мерзость. Да вообще, пиздец, это не важно. Я теперь покой и все такое, понимаешь? И ничто не может нарушить мой внутренний цель. И я могу сказать лишь одно. Жан Растафари. Я знаю, я поняла. Да. Это уловка. Что уловка? Чтобы выйти в угол. Уловка? Да. Нет. Ну ты слышишь? Я никому. Знаешь что? Я уже ступил одной ногой. Маска. На дорогу в Донецк. Я маска. Я натурально раскрыл новый лист. Почему ты лично все путаешь? Перевернул страницу? Ну перевернул, какая разница? Знаешь, Эрин, кем я себя иногда ощущаю? Кем? Я ощущаю себя лысым Джоном Леттоном. Ну-ну. Я в пути, я ищу свою Йоко, ясно? То есть, не в любом смысле Йоко, потому что она была очень стрёмная. Я не рассеюсь, ты не подумал, но... Короче, Йоко, ну не Йоко. Я Тинко, например. Жан Растафари по этому поводу, сэр. Ну, короче, ты такая... Давай. Ну, помнишь, в школе меня забрали в музыке с Марком Карвином? Он меня щупал. Да. А я его за это еблищем обрахивал. Да. Но это был прежний, я не нынешний. Только агресс. Ты велел сразу сказать, если что-то такое случится снова. Да. Ёбаный. Знаешь, что придется сделать? Что? Благословить его. Станем вместе на путь смирения. Рони, что ты делаешь? Это типа буддизм. Рони, хватит кричать. Прекрати. Эрин, если не он, мать, я могу сделать не то. Он, мой, со мной. Ты меня позоришь. Он, мой, со мной. Хватит. Видишь, на нас все смотрят. Прекрати. Ладно, поехали. Ну, вообще, ты права, конечно. Это была сюда. На тебя все смотрят, а тебе пофигу. Монахи, блядь, веками так делают. Сидят на верхушке горы, ё-моё. Блядь. И виду я такой крутой. Нет, у тебя больше нет. Обернусь. И помните, нарыло ремешок и вырекал мешок. Долго стих сочинял? Да нет, но сейчас придумал. Зачем ты балаклаву затираешь? Чтобы видели мое лицо. Тогда какой смысл ее вообще надевать?